Это было недавно, короче, двое что-то едят, идут с синими изолентами, ну, перемотаны, как мы делаем, в общем, наша пехота. Да. всех спросили, в сумежных прибрал делах. никто не, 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 передвигается, типа, ну, и Они там под дерево засели, мы так начали их там уничтожать, все. Тоже бывает такое, что переодеваются в нашу форму. Там то есть, за лентой, скотчем, вот, или зеленым, или синим. У нас позиция такая хорошая. Была ну, да, в принципе, отличный, и укрытие хорошее. Да, конечно, и в по малюха нас разбирают, ну куда без этого денешься. Само село Андреевка, когда его уже нету вообще, там одни руины стоят. Ну, держим оборону, в принципе, на этих уколотях. Андреевки. Села полностью нету. Село то чисто ну, тупо уничтожено. Там нету даже ни одного кирпича нормального. Там уже все просто. Разбирали до такой степени, что и певичками, что артой, что минометами. Скажем так, села этого уже нет. Техника, ну это все техника больше, скажем так, старого времени. То, что сейчас уже техника туда не заезжает, то, что, что ихняя техника, что наша техника, что она сразу все мониторится. Чтобы на технике заезжать, это очень редкостное дело. Вот бывает, там уже раз в полгода кто-то ну, не заехать. Там вот был у нас момент, что танк заехал, потерялся у них, что мы тогда взяли танк в этот сарай. И вот недавно вот Беха заехала только через клещи уже. Не, не у нас, ну, не на нашем, но, ну, скажем так, с моей ответственности, а у сумежных подразделений. А так все это, вся эта техника уже старая, уже, скажем так, разъемная. Ведь даже по ней видно, что она уже вся перегорела, уже вся, вся в ржавчине. Это вся старая техника. Вот там 25-й есть зажигательные у нас гранаты есть. Тоже вот. самоделочки свои же. Ну, ветки, Они легенькие. Ну и хорошо, они хорошие И они легко быстро снаряжаются. То пока я то пока закрутишь, пока высунешь а щеку. Вчера попробовали, как она работает. Ну, зажигает неплохо относительно. Конечно, не как у их он тоже пойдет. Тоже он занимается там, заказывает хвостовики, ну и сам крутит их. Ого. Да. Они так разлетаются. Боже Да. А это мы сами соковые логи. Он паш. Опа! Опа! Они в пустые залезли, Да я бачу, Стой! Там вон я прям в кусты а да, вон, вот. второй в кусты. Второй пошел. в кусты. О, твою мать, говорите, сейчас, комбат, сейчас попробуем быстро. Ага, ага. Вот она, да? Еще левее. там травинка через очередь. А, видно должно вот. быть. Подожди, ага. подожди, подожди. Это эти мешки с мешками. Да, да, да. -да. А, вот, правее. Правее. Вот. От, от мешков правее, плюс. Да, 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 а, все, я понял. да, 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 бачу -бачу. Под деревом, да, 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 там да, там увидишь, да, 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 Они там сидят. когда мы заехали на позицию, у нас комбат сразу сказал, типа, если будете убивать их, я вам буду премию давать там, за 300 500 гривен, за 200 го 1000, типа. <с, <с, ну, пока все это, скажем так, в процессе. За это время, за промежуток, когда я начал заниматься сбросами, на 300 го достаточно но, конечно, за 200 тяжело, конечно, с одного сброса, но стараемся. Бывает такое, что прилетаешь 300 раз, он лежит, не двигается, прилетаешь второй раз, уже можно его убить спокойно. Мотивация, конечно, хорошая. Mm -hmm. Комбат мотивацию подал нормально. Так, ну, я за, за эти вот с чем-то, ну, может, где-то с 20 бортов у меня потерялось. У нас есть, конечно, в взводе рекордсмен, это, рекордсмен там у меня больше 50 бортов, но они еще при этом ночные. Ночью, конечно, тяжелее летать, за это и терялись борта. Ну, теряешь борта больше, скажем так, из-за рэбов, из-за того, что глушат. Скажем так, по своей вине это очень редко кто может там, да, так с них спроса большого нет. А те, кто по опытнее да, с них уже спрос есть, типа, знаешь, ну, да, немножко трошки поаккуратнее там, при посадке, при взлете, то больше, скажем так, теряются борта уже там, у орков, на их стороне. Поран я получив, как раз тоже сидя на канале, была у нас позиция там, помню, я в у момент сидел, настраивал дрон, привязывал, и так в момент так что-то раздалось, что прилет я смотрю на себя, а мой вот так хлыще. Я поворачиваюсь на, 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 ребят своих, смотрю, они, ну, они ну, целые все. Я смотрю, думаю, ну слабо только я хоть. Как оказалось, это был или сброс с дрона, или в певишка пролетела. Ну, сидя в блиндаже, я этого не слышал. Это 19 июня я получил ранение, свое вторую уже. Руку зацепила, голову, живот блин, даже. Ну, после этого меня отправили на лечение, но ну, так осколки не достали, конечно. До сих пор с осколками сижу. Ну, слава богу, выехали быстренько, спокойно. Ребята сидят там и по 20 дней, сейчас до сих пор по 20, по 25, потому что не хватает людей опять, много кто в госпиталях. Вот так заезжаешь на позицию и можешь там прожить там и две недели, и месяц. Ну, когда люди присутствуют, происходит ротация, там, 5 дней отработал, там, на 2 дня выехал, или там, может, 10 дней отработал, на 3-4 дня выехал. Живем мы круглосуточно в блиндаже. Тяжело, конечно, но а что, такая работа у нас.